20 жовтня всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Найпоширенішого онкологічного захворювання серед жінок щороку в світі виявляється понад 2 мільйони нових випадків. Понад півмільйона жінок у всьому світі помирає через цю недугу в Україні. Щороку 15 тисяч нових випадків. На Одещині близько тисячі таких, а в межах білгород Дністровського та району від 30 до 40. Серед груп ризику, як зазначив лікар-онколог з 30-річним досвідом Павло Лисенко, виділяють певні категорії. Сам перед прошу пробачення, що перейду на російську мову, українську мову добре розумію, не розмовляю на побутовому рівні. але медичну терминологию, якую я навчав российскую, могу передать некорректно украинскую. Группы риска женщин по раку молочной железы это женщины старше 40 лет, имеющие отягощенную наследственность, у которых есть случаи рака у родственников первой линии, значит или есть какие-то генетические мутации, например, БРС-1, БРС-2. Следующие группы риска по раку молочной железы – это гормональные нарушения у женщин. Это ранние месячные, поздняя менопауза, отсутствие или поздняя первая беременность. И факторы образа жизни, которые влияют на рак. Избыточный вес, курение и злоупотребление алкоголем. Найбільш поширеним є серед жінок після 40 років є візуальним захворюванням, яке можна виявити самостійно шляхом профілактичного та самообстеження. Тому перша порада жінкам робити це для себе, а не для штампу в санітарній книжці. Тому відсюди випливають запущені випадки яких-то візуальних форм онкологічної патології, не прошли через онкологічні профілактичні осмотри. Всем женщинам нужно проводить самообследование молочных желез и целесообразно его делать один раз в месяц, через неделю после последних месячных. Значит, начинать обследование нужно с осмотра молочных желез в вертикальном положении перед зеркалом, сначала с опущенными руками, а потом с поднятыми руками. Обратить внимание на изменение формы изменение кожи, изменение каких-то выделений из соска, изменение формы сосков и так дальше. И дальше переходить надо к прощупыванию молочных желез, но прощупывать надо молочные железы не стоя, а обязательно лежа. Тогда ткань молочной железы распластывается на грудной клетке и можно прощупать все отделы молочной железы, даже глубокие отделы, и выявить даже мельчайшие уплотнения какие-то, все, что женщины сами выявят при самообследовании. Вот. Если появятся у них вопросы, они должны тут же обратиться к врачу-специалисту для более детального обследования. Окрим таких зовничных оглядев, 50-60% выявляемости дают инструментальные види обстежения – УЗИ та маммография все женщины до 35 лет э, следует делать имузи молочных желез один раз в год после 35 лет значит женщинам нужно делать раз в год ультразвуковое исследование молочных желез и раз в два года маммографию. вот считается что после 65 лет риск рака молочной железы резко возрастает. Поэтому после этого возраста 65 лет. Рекомендую даже делать дважды в год маммографию. Так, разумеючи потребы жіночого населення міста Білгорода, Дністровського та району, в цьому році було залучено медоснащення для проведення маммографії тут на місці. За три месяца работы маммографа приблизительно около 800 женщин прошли маммографию. Выявлено из этих 800 человек 6 человек с подозрением на рак молочной железы. И 18 человек с преданной и доброкачественными новообразованиями молочной железы. Остальным женщинам в заключении было дано обратиться на консультацию к мамологу, провести устную консультацию или там провести повторные мамологические исследования. Если совместность таких обследований показывает возникновение отхилений от від нормы или новоутворения, используются более глубокие диагностики. Все остальные методы более глубокого обследования, магнитно-резонансная томография, компьютерная томография, PET-компьютерная томография, они используются уже когда выставлен диагноз и используются для стадирования заболевания онкологической патологии молочных желез. Рак молочной железы устанавливается обязательно гистологически, то есть подтверждается биопсией, и биопсия это берется либо иголочкой, тонкой игольчатой, либо толстой иголочкой, либо делается микрооперация, инцизионная биопсия, кусочек опухоли берется на исследование обязательно для подтверждения диагноза под микроскопом. Вот все остальные исследования, которые я говорил ранее, они только предполагают, запод... могут заподозрить или комиссионно выставить рак молочной железы, но гистологическое подтверждение обязательно. Лише комплексное обстеження дает можливість встановити типи раку, а отже скласти эффективные протокол лечения. Самый простой подтип люминальный, это опухоли с положительными рецепторами гормоном эстрогену или прогестерону и отрицательным к рецепторам ХИР-2. Это самые, самые, опухоли являются наилучшими в прогностическом порядке. Вот, поэтому они легче, легче поддаются Оперативному лечению, реже дают метастазы и так дальше. Опухоли с люминальным типом Б это положительные рецепторы к гормонам эстрогена или прогестерону и отрицательные отрицательные хир-2. Они растут быстрее, чем предыдущие люмина, люминальный тип А. Вот. И прогноз несколько хуже к ним. Есть третий тип, трижды негативный рак молочной железы. Имеет негативные рецепторы к гормонам эстрогену, прогестерону и ХЕР-2. И он самый чаще всего встречается у женщин с мутациями генов БРС-1 и, и среди молодых женщин вот этот рак. И четвертый тип – это ХЕР-2 положительные опухоли. Они имеют негативные рецепторы к гормонам, но положительные рецепторы ХЕР-2. Эти опухоли растут быстрее люминальных подтипов, но они могут иметь худший прогноз и что положительно, они хорошо лечатся таргетной терапией, химиотерапией. Есть несколько видов рака молочной железы, редко встречающихся. Но о них следует тоже знать. Есть инфильтративная форма рака молочной железы. Когда молочная железа вдруг увеличивается, резко увеличивается в размерах, становится плотной, болезненной и покрасневшей. Это инфильтративная форма. Вот. И нужно срочно обратиться к врачу. Это одна из злокачественных форм таких. И есть такая необычная форма рака молочной железы рожеподобный рак. Вот рожестое воспаление выглядит э, на коже в виде покраснения, припухлости и горячая на ощупь. И вот одна молочная железа вдруг ни с того ни с сего становится вдруг красной, горячей на ощупь. Вот. А дифференцировать простое рожестое воспаление от именно опухоли молочной железы сможет врач. Саме тому порівнювати методи лікування, як зазначив лікар, не можна. Кожен випадок індивідуальний. Серед сучасних скринінгів, до яких вдаються жінки при підозрі на рак, онкомаркери. Це не є панацеєм, онкомаркери не є методом скринінгу і первічної діагностики рака. І якщо чоловік сам вичитав в інтернеті і прийшов і здала онкомаркер, допустим, норма СА 15.3 до 25 единиц, а он приходит и говорит, что у меня там 26 единиц, что же мне делать. Вот, это не, они не, не специфичные, эти онкомаркеры, они больше являются методом скрининга, когда уже диагноз онкопатологии установлен и начато специальное лечение. Вот. Когда это специальное лечение идет, мы по онкомаркерам этим можем судить, эффективно оно или неэффективно. Если повышается этот маркер СА-15-3, то меняют схему либо химиотерапии, либо лучевой терапии, либо э, приходят к операции и так дальше. Щодо симптоматики, то на ранніх етапах вона невідчутна, вміє ховатися. Тобто, по зовнішнім ознакам прочитати хворобу у людини неможливо при починаючому раку молочної хворі не відчувають ніяких болей, не худіють і час можуть зберігати цвітущий вид. От виставити по зовнішньому виду опухоль молочної гораздо трудніше. И вот при самообследовании или при онкопрофосмотре обращают внимание на такие признаки рака молочной железы, когда появляются небольшие безболезненные узлы или затвердевания хрящевой плотности, без четких границ. Вот. Чаще всего опухоли появляются в верхненаружных квадрантах молочной железы. Но опухоли могут быть с меньшей вероятностью и в других отделах, и в том числе прямо под соском молочной железы. В этом случае сосок деформируется и может быть даже втянут. Вот. Со временем опухоль увеличивается, воздействует на соединительную ткань самой молочной железы, и появляется морщинистость молочной железы. Одна молочная железа выглядит гладкая, а вторая морщинистая. А в дальнейшем могут даже и втяжения быть. Если, допустим, э опухоль расположена в зоне соска, могут выделения быть. Из соска они могут быть различных оттенков, от белесоватых до кровянистых. Это тоже может быть одним из признаков. Карциноми, карциноми. Серед порад для жінок, яким поставлено діагноз, найголовніша – консультація з фахівцем, і не одним не стоїть панікувати, так як не всі новообразування злокачественні і важно не час, не ходить по знахарям. Потому что время э, в этот момент становится очень важным и начать комплексное обследование и чтобы получить точный диагноз и начать правильное лечение. Как показывает практика, с ранней выявляемостью и своєчасним лікуванням зростають и шансы на одужання В начальных стадиях рак молочной железы хорошо поддается излечению, и женщины становятся практически здоровыми. Исходы заболевания напрямую зависят от сроков начала лечения и стадии заболевания. При первой стадии заболевания пятилетняя выживаемость при опухолях молочной железы приближается к 100%. Вот. Десятилетняя выживаемость приближается к 90%. Вот. Ну и в заключение я, как врач, хочу пожелать всем здоровья. Помните, здоровый образ жизни внимательное отношение к своему здоровью и здоровью своих близких – это залог того, что по поводу данного заболевания мы с вами не встретимся, и вы будете жить долго и счастливо. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, перший муніципальний.